Three, two, one. Ukraine Russia. Там тоже война идет. Просто еще не очень не горячая фаза. Вы исключите, что вы такие бедненькие. А почему ты считаешь, что когда я пытаюсь сформировать свое предложение, матные слова мне там не нужны? Ну, я, а как ты так робишь, если ты даже не знаешь, что у вас есть беженцы же. Ну, еще. Я должна ты туда и чеша. А, не по имени не треба. Не по Я Ясно. Привет. Привет. Ты откуда? Я из Москвы, а ты? Я из Киева. Как зовут? Класс. А, меня Ксюша. Ксюша. Приятное имя. Ростислав. Ростислав. О, блин, необычное имя. Классно. Приятно. Чего, довольно обычного. О а чем общаешься здесь? Кто? В принципе, россиян спрашиваю, как они относятся к гражданской войне в Курской области. А это единственное, что тебя интересует? Нет, не единственное, но просто интересно, это последнее, что происходит. А если опустить эту тему? Ну, я, допустим, не общаюсь вообще на тему политики, войны и так далее. Почему? У меня люди есть люди, и мне интересно общаться с людьми. И политическая тема – это та тема, которая э, прям очень препятствует общению. Почему же? Ну, потому что э, в большинстве своем люди ведутся на м, то, что говорят им в СМИ, существует. Э, это есть пропаганда того, чтобы людей стравливать друг против друга. Ну, Ксюш, смотри, в СМИ, в СМИ не СМИ, но когда на людей прилетают ракеты по их домам или рядышком, то тут СМИ не нужны, да. понимаешь? Понимаю, конечно. Но не обсуждаю эту тему. Ну, Да, я понимаю, нет? что ты не любишь да. эту тему. Просто ты, когда говоришь пропаганда, у вас пропаганда. Потому что вы это все не видите. Ну, не видите, не слышите или не хотите видеть. А у нас даже, если ты не хочешь это видеть, то извини, когда у тебя по 5 раз в день в лучшем случае воздушная тревога, а еще и что-то прилетает, взрывается и разрушается. Я поведусь на твою манипуляцию сейчас и отвечу. Это не манипуляция, а, это как крему, когда убивают людей спокойно отдыхающих на пляже, когда по два-три раза на день воздушная тревога. То же самое. Крым оккупированная территория, там тоже война идет. Просто еще не очень горячая фаза. Вы исключите, что вы такие бедненькие, но, блядь, разница в чем. Нет, при чем тут бедненькие Я тебе просто объясняю, почему у нас это не совсем пропаганда. Мы это видим своими глазами. Понимаешь? Нашим жителям меньше что-то угрожает, да, там, в Крыму? Потому что в Крыму работать ну, хорошо. В Крыму не ваши жители. В Крыму украинцы. Окупированная ну, территория. Это, это как нет. Вы о чем? Ну, кроме тех, которые туда понаехали, конечно. Ну, так, блядь, 10 лет как нет. Ну, скоро будет опять. Ну, в 2014 году, по-моему, Крым был присоединен к России. да. Ну, ну, Россия зашла, оккупировала Крым, потом Донецк, потом Луганск. Да, да в смысле оккупировала? В ты можешь? Ты можешь сами не материться? В общем, хотели в Россию. Ты умеешь не материться? А, допустим. Я тебя очень прошу, не матерись, пожалуйста. Тебе не к лицу. Почему? Ну, ты симпатичная девушка, на тебя приятно смотреть. Зачем ну, же, и что? Зачем же материться? А... Ты считаешь мат чем-то плохим или что? Да, неприятным. Почему? Потому что это и есть мат. И что? Ну, знаешь, называется нецензурная лексика. Ну и что? Что в этом плохого? Нет, иногда можно употребить, когда это к месту. А когда это через слово, через два, то это просто слова паразиты. Mm -hmm. Хорошо. Так и что в этом плохого? Вообще слова паразиты – это плохо, а матерные слова паразиты – плохо два раза. А почему ты считаешь, что мат – это слова паразиты? Я считаю, потому слова что, паразиты… Потому что ты, ну, ты спросила, я пытаюсь ответить. Из разряда типа аля чё, что, где, а, вот и вот, вот такие. Потому это что эти слова... слова не нужны в предложении. Если эти слова не нужны в предложении, это слова паразиты. А почему ты считаешь, что когда я пытаюсь сформировать свое предложение, матные слова мне там не нужны? Потому что что означает слово «блядь» в твоем предложении? Какое его значение? Ну, смотри, а какое предложение я говорю? Ну ты только что про Крым говорила, употребляя маты. Какое какое значение этих слов было да. в твоих предложениях? Дальше что? Ну, я спрашиваю просто, мне интересно, нас уже такую тему затронули. Ну, где-то это просто вставка, где-то это необходимость. Ну, просто вставка это и есть слово паразит. Если он о том не нужно, а ты туда его вставляешь, значит это слово паразит. Хорошо, окей, соглашусь. Уже хорошо. Нашли взаимопонимание. Нет, я уже абсолютно адекватный человек. Если я не права, я признаю это абсолютно. Хорошо, здесь, да. Соглашусь. Так может ты мне расскажешь, что там про Курскую область у вас рассказывают? Интересно, что-то? Ты... Я не знаю. Вообще не знаешь. И в курс? Я не хочу знать. Так это ж твои же россияне. Я не хочу знать. То есть тебе все равно на своих сограждан? Нет. Я я, я, не совсем, я не совсем понимаю, мне просто интересно. Если... Я тебе пытаюсь... Да, да, да. Не, пожалуйста. Не перем... пожалуйста. Я специально не слушаю, не смотрю новости, не хочу знать, что происходит, потому что я очень сентиментальный человек, я все слишком близко к сердцу воспринимаю, и мне, мне не хочется. Поэтому я сторонюсь максимально от всех новостей сейчас. Ну удивительно, у тебя в Украине фактически война. В стране, извини. У тебя в стране фактически война. Лю... Я понимаю Лю... Хорошо. Лю... Людям что, украинский разговаривать? Мы не боится уже. Хочешь разговаривать украинскую разговаривай украинским. То ты из Украины переехала в Россию? Нет, нет, я не, не, не она из Украины. А откуда ты знаешь украинскую мову? Це вивчена мова. Для чого ти вчила українську мову? Е, мені подобалось співати в караокі пісні українські. А щоб їх співати, мені потрібно було знати українську мову. Вона ж легка, це не важко було. Ну, поки не дуже схоже, що ти говориш правду, бо доволі вільно спілкуєшся, а на піснях таки не вивчиш. Ладно, це таке. Я це, її вивчала, ну, я її в інтернеті вивчила. Добре. Всі українські слова займовані від російських, білоруської, польської та чеської мови. Це неважко. Не, українська мова це, це окрема мова, як і всі ті, що ти не звала. Але це таке. Слухай так, мені, мені все одно не зрозуміло. Якщо ти росіянка, в тебе в країні біда фактично, ну, війна в Курській області. Люди там біжуть звідси. А ти кажеш, що мені, бо ну, я не хочу про це чути. Ти саме, може, твоя допомога потрібна. Може треба якихось біженців прийняти. Я вон, знаю, що вже в Московській області біженці з Курської області є. Коли це буде потрібно, я буду знати про це. Ну, яким чином, якщо ти навмисно цим не цікавишся? Я не цікавлюся, я все і так знаю. Так відходить. Я що... зрозумів. зрозумів, якщо тобі легше російською, кажи російською, бо я не розумію, що ти хочеш сказати. Таке враження, що тобі слів не вистачає. Що-що? Кажу, якщо тобі легше говорити російською, то говори, будь ласка, російською, бо таке враження, що тобі не вистачає слів, і я не до кінця розумію, що ти кажеш. Я кажу тобі про те, що е, я не хочу е, дивитися новини. Так. Але ну. якщо е, буде потрібна якась допомога, так. Як про це. Ну, всі ж будуть говорити про це. Так вже говорять. Ні. Ну, я тобі кажу, вже біженці з Курської області є в Московській області. Ну. Ну. А. То людям потрібна допомога. А ти чишо? Мені проходили? їх додому приймати, чи що? Ну, я не знаю, це твоє рішення. Ти не хочеш їх приймати. Ні. Зрозуміло. Може, може, їм треба якусь їжу привезти, може речі? Ну і що? Ну, ти теж не хочеш. В мене є одна людина, якій я, ну, в якій я впевнена, що ті гроші, які я переводжу, йдуть туди, куди потрібно робиш, це не якийсь там махи, я знаю, що це е, моя людина, і я їй можу довіряти. Ну і... слухай, там жінки з дітьми біжали з Курської області, хто як міг, хтось без речей, хтось, хто ще якось? В них почалися ну, там військові дії. Я кажу, що ну, можливо, людям потрібна допомога, може їм банально їжа потрібна. Я ж не кажу тобі гроші їм перевезти. Нє? Можливо. Але тобі а... не дуже. Ти вважаєш, що я мільйонер, щоб всім переводити гроші mm. і всіх. Там... Я, я вважаю. Знаю, От ти де? Ти в Москві, правильно? Так. Ну, в Москві скільки е, мільйонів людей живе? Ну, десь. 18 плюс. Ну, от я уявляю, якщо б кожен з 18 мільйонів. Хоча ко, добре, кожен десятий з 18 мільйонів. Щось приніс, хтось там хліб, хтось там, не знаю, яблуко, хтось там помідор якийсь. Хтось ще щось. То, то люди вже б не потребували як мінімум їжі, які б без нічого залишились. Хтось якісь речі приніс, навіть може, не нові. Може свої, які вже там, не потрібні, з яких ти там виросла чи навпаки схудла, і в тебе є е, речі, які тобі не потрібні. Наприклад, ти можеш іми поділитися, ні? Це, я це, так, це не ваше? Я так і роблю. Ну, як, А як ти так робиш, якщо ти навіть не знаєш, що у вас є біженці вже? Ну, що? Я повинна бігти туди чи що? А, не повинна, ні, не треба. Не повинна. Я зрозумів. Я зрозумів. Просто дивно, як ви від нас відрізняєтесь. А чим ми від вас? Ну, тим, Відрізняє. що коли в нас, коли ви взорвали, ваші тамі воїни, взорвали дамбу, і в Херсоні була біда, то. Збирали купу, купу, купу речей з усіх міст України і туди везли, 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 що навіть вже зайві були. Обличчя Росії. Ми разом стоїмо за правду і світло, нас не зламати ураганом не впинить нашу віру все сильно тим, хто приходять, то буде жахливо. Ми вільні люди, доля в наших руках. Не боїмось нічого, переможемо жах.